Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Второй расклад. Переломный июнь 2025. Какая тайна откроется для вас в июне? Чего ждать в целом от июня месяца? Что вас удивит? И три важных события. Давайте узнаем, что же случится или произойдет, и останемся реалистами. Астрологически же это очень приятное время, июнь 2025. И интересно, и продуктивно одновременно. И звезды нам советуют не пренебрегать как и сентиментальной панорамой отношений, так и буквально с кем-то договариваться, быть дипломатом. Заботьтесь о своем общении, и вы увидите, как возникают более приятные возможности, так и буквально открываются двери. Возможно, и решиться на что-то вам придется. Это сродни мудрого Соломонова решения, такое вот принимать для себя, да? Опять же, чтобы себе не помешать. И скорее это будет касаться того, что мы по-другому видим мир или оцениваем какие-то позиции, меняются наши взгляды. И это значит, открываются новые двери, новые возможности. А для кого-то возможность помириться. Обустроить наш дом, прекрасное время, быт и, конечно, отдохнуть. Своеобразная перезагрузка в добрых энергиях июня. И я вас хочу пригласить на свой сайт. Я оставлю ссылку в описании под видео. Так вот, на своем сайте события до конца 2025 года. Энергии июня и июля, они разные. Поэтому вот это доброе время июня, пока Юпитер у нас в Раке и дает нам возможность эмпатии, договориться, провести, может быть, важное согласование. А дальше у нас в июле будет временный такой заход планеты Урана. Мы знаем, Уран это у нас планета революционных перемен. Так вот, на несколько месяцев до ноября Уран войдет в Близнецы, потом он обратно вернется в Телец. Но в эти месяцы мы можем видеть, с какими событиями мы столкнемся с апреля 2026 на последующие 7 лет. Или какая сфера жизни для вас выйдет на первый план. Перейдите, прочитайте статью, и я думаю, что подсказок будет больше. А мы идем вперед. Что же случится? Ну или происходит вокруг, да, вас? Вторая карта. Может быть, это какие-то важные решения вы будете принимать. Что вас удивит, мои дорогие козероги? Кто или что появится неожиданно? И к чему это все идет? Для чего это все нужно? Что исполнится или что осуществится? Какая тайна у вас откроется? Или правда откроется? Чего в целом ждать от июня месяца и какое продолжение следует с заходом на июль месяц? На второй колоде мы достанем три карты, три важных события. Первая карта и первое важное событие. Еще перемешаю. Второе важное событие. И третье важное событие июня месяца. Итак, что же случится, что произойдет? А ровно произойдет и случится то, что вы себе поставите в цель или в план. Нам показан профессионал, который кует пентакли. Ну, тут подкову, но чаще на колодах Таро. То есть мы занимаемся тем делом, которое мы любим. И это не есть какая-то каторга по работе, а тут, скорее всего, именно занимаясь. Пусть даже это какая-то рутинная работа, вполне вероятно. Но нам нравится, мы любим. И значит, мы не чувствуем себя стесненными. Может быть, и работы будет много. Может быть, и будет, кстати, усталость. Но это продуктивное время, ведь нам показан профессионал, который может долго, настойчиво заниматься решением какого-то вопроса или буквально своей работой. И именно это приносит ему прибыль. По этой карте мы строим карьеру. По этой карте идет детализация какого-то вопроса, поэтому, понятно, задачи у каждого свои, но если вы себе поставили что-то в план, детализируйте сразу ваши намерения и цели. Может быть, создайте план минимум, план максимум, будьте готовы корректировать вот эти мелкие планы для того, чтобы верховенственная цель, ваше намерение было достигнуто. Работай, у тебя все получится, или продолжай, или ты победишь. Или у тебя не хватит терпения. Не могу сказать, что тут какая-то турбулентность вокруг. Нет, здесь, скорее всего, Козерог знает, что ему
нужно, а что ему точно не нужно. Чем вы хотите заниматься, а чем нет. Ну да, усталость может присутствовать. Но вот смотрите, именно в этой карте десятка жезлов в этой колоде, нам двое несут арбузы в корзинах. И тут, скорее всего, что вас удивит? А вас удивит, своя ноша не тянет, мои дорогие. Вот правда, вот есть какая-то настойчивость, а вы люди сильные, вы люди настойчивые. Ну, может быть, и смелость взяться за какой-то проект, вопрос, детализировать, да, вот разложить все по полочкам, а потом буквально корректируя, возможно, что-то, но идти вот так сознательно и настойчиво вперед. Сил хватит по этой карте, нам говорят. Поэтому что вас удивит? Правда, если говорят, что если есть люди, которые быстро меняют собственное мнение, и они редко добиваются успеха. А если человек вот что-то просчитал, да, и часто бывает и по-другому, что человек находится в 5 минутах от победы, но он по какой-то причине от этого отказывается, или он сам в себе разуверился. Вот нет, у вас совершенно противоположная энергия, которая вам, как и настойчивое терпение, настойчивость, точнее, терпение, какой-то и труд, и преодоление усталости, потому что по этой карте и физических, и эмоциональных сил у нас хватит. Может быть, и вас это где-то удивит. А я вам даже могу сказать так. Вы себе скажете спасибо за то, что вы что-то либо осуществили, или за то, что вы что-то не бросили на полдороги. Это очень символично вашему знаку. Кто или что появится неожиданно? Вот, вы знаете, ваши заслуги получают признание. По карте Иерофант мы получаем и популярность какую-то, да, или растет наша роль в коллективе. Поэтому здесь вас могут как отметить, да, или буквально какие-то бонусы можете получить. Или вас, как в пример, могут кому-то поставить, скажут, вот равняйся на него или на нее. Вас действительно в пример могут ставить не единожды в мае месяце. И к вам ведь тоже могут обращаться как к учителю. Мы можем быть в любой роли, как и учителя, так и ученика. Но иерофант – это мудрое решение. Это где-то и настойчивость. Это уверенность, это якорь, это надежность. А вы, вот вам очень символично все эти характеристики. Это как эпитеты к вашему знаку зодиака. И поэтому мы, да, можем выступать в роли учителя, вы, мои дорогие козероги, но все-таки и учиться как будто тоже нужно, потому что жизнь идет вперед. И кто-то из вас может для себя, помимо вашей занятости, задумать, допустим, как вторичный доход и начать изучать какое-то дело или дополнительное ремесло, какие-то навыки, или, как я сказала, стать популярным. Может быть, вы задумаетесь о себе заявить, явить словно себя миру, и это в конечном итоге вам, ваша популярность помогает, как и больше денег заработать, или когда люди узнают, допустим, о ваших услугах, стало быть, будет больше клиентов. Вот если уже так переложим на конкретику, но и любые другие способы по иерофанту вам словно что-то по судьбе. В первую очередь признание, а для кого-то согласование. Безусловно, иерофант часто обрисовывает ситуации разные, когда мы обращаемся к чиновникам или к людям, которые, ну, может быть, даже соблюдая закон, помогают что-то обустроить, да, и мы хотим сделать, с одной стороны, все по закону, по правилам, и тогда закон вас буквально защищает и придает уверенности, как и в дне сегодняшнем, так и в дне завтрашнем. Ну, какая-то карта стабильности, понимаете, если мы говорим, кто или что появится неожиданно. Может быть, и вы столкнетесь с тем человеком, и это как будет новое знакомство, или когда вот именно с человеком, который знает, как ноу-хау, как это сделать, или оформить тот или иной документ. Или вообще это старший аркан, мои дорогие. Вы можете быть в центре внимания, и кто-то из вас меняет социум, меняет в принципе общение или круг общения, потому что вы по работе вот именно или по вашему бизнесу достигаете новых высот. Вы идете вперед. И, может быть, вы уже сами хотите вообще вашу жизнь изменить на другую какую-то структуру и поменять не только как вот качество, да, жизни, а так, чтобы еще и изменился круг общения. Вот какая-то перезагрузка может быть задумана. Пусть это не для всех проиграется. Здесь будет, я разные позиции перечислила по аркану Иерофант, но для кого-то из вас все очень и очень глобально. Здесь, знаете, даже
Если у вас, допустим, бизнес или вы уже лицо медийное где-то, да, и, может быть, имеете канал на YouTube или имеете свой сайт, или когда много контактов, на вас равняются, мои дорогие. Может быть, вы сделали в прошлом какой-то смелый шаг, вот я такое могу даже допустить, а на этот шаг не решился никто. И вот теперь вы будете эти почести получать. И ваша позиция, она словно растет, приумножается. Известность, популярность, одним словом, заслуги. И к чему это все идет? Ну, вот все то, что я только что сказала, как по судьбе. Мало что по судьбе, это иерофант, а здесь еще и по закону, по правилам. Всегда эта карта причина и следствие. И она подтверждает мои слова. Если мы прежде сделали что-то правильно, да, или на что-то решились, то здесь нам бонусы, помощь приходит от Вселенной. Пусть это будет руками каких-то других людей, не тех, которым мы помогали, но мы получаем заслуженную как награду или решаем какой-то вопрос, остаемся довольны. Ну, конечно, будем реалистами, могут быть по этой карте и судебные у кого-то вопросы, причем которые не обязательно вы инициировали, поэтому договариваться придется все же две чаши весов, и нам здесь в первую очередь про дипломатию. Может быть, вообще общения будет много, и вам придется держать марку и держать осанку на любых поворотах, мои дорогие козероги. Но у вас хватит эмоциональных и физических сил. Тут самое главное себе не помешать, не навредить. Это все то, что я говорила до нашего расклада, еще до того, как мы с вами достали карты. И если даже есть какая-то такая шероховатость из прошлого, желательно ее бы закрыть по закону, договориться, опять же. Может быть, нам и вернет на доработку какое-то дело, вопрос, к которому придется вернуться и именно что-то обустроить. Или словно окончательно закрыть дверь в прошлое или в какую-то прошлую ситуацию, так, чтобы она потом больше не напоминала, если мы говорим, к чему все идет. Здесь вообще по закону у вас все должно быть красиво, по договоренностям элегантно, а новое качество жизни уже начинается в иной плоскости. Вот такие удивительные для вас карты. Тут есть ради чего выдерживать эмоциональное, даже физическое напряжение. Что же у вас исполнится? А ведь, правда, тут какая-то у вас миссия. Королева мечей – это карта интеллекта, и вообще это прообраз Юдифи. Я не останавливаюсь на этом историческом факте. Но почему вошла Юдифь в Ветхий Завет, в историю? Потому что она надеялась сама на себя. И что она намеревалась сделать, она никому не говорила. Она рассчитывала, именно просчитывала какой-то свой план. И вот я говорила, будьте готовы корректировать что-то. И, скорее всего, и вы где-то будьте готовы корректировать. Вот есть такая фраза, но она больше откликается в моей профессии, идти по ситуации. Вот вам как-то идти по ситуации, мои дорогие козероги, совершенно необходимо. И тогда вы увидите подводные течения какие-то, да, вообще счастье и удача любят тишину. Когда мы надеемся на себя, да, тут нас никто не подведет, себя мы точно сами не подведем. Но какие-то мудрые решения вам придется принимать. И если мы говорим, что исполнится, ваша роль, ведь это статусная карта. Ваш, как и статус, растет. Или есть возможность построить карьеру, так и возможность стать популярным, войти в историю, для кого-то даже так. Или что-то такое вы создадите, что вы удивите мир. Вот вы знаете, тут понятно формат этот или всего того, что я уже сказала, он будет разный, потому что у кого-то, ну, может быть, и в силу вашего возраста или какой-то внешней обстановки, да, тут будут несколько поуже ваши намерения, цели, а у кого-то именно так глобально проиграется. Но, повторюсь, не упустите время, возможностей, доброе время. Юпитер в раке перед вами не просто двери откроет, но и даже поможет решить какие-то патовые сложные ситуации. И то, что, возможно, вы когда-то считали минусом или какой-то сложной, ну вот как лес, дебри, да, невозможно было пройти вот эту чащу. Поверьте, вот именно это теперь может вам добавить и популярности, и вы сами себя поблагодарите, что хватило настойчивости и сил. Идем с вами дальше.
Так какая же тайна откроется, какая правда откроется? В отношении конкретного человека двойка чаш, безусловно, это карта любви, поэтому тут и ваши близкие или ваш близкий человек вас будет поддерживать. Карта любви, может быть, по вашим взаимоотношениям какая-то тайна и откроется. Но это добрая карта. Есть тот человек, который вас не просто поддерживает, а за вас переживает. Может быть, признается вам кто-то в любви, мои дорогие козероги. Может быть, это признание приходит от того, что вы становитесь более популярным. Правда, тут про популярность определенно есть смысл, и поэтому что-то вам нужно продолжать. Но в наше сложное время, если мы говорим, какая тайна откроется, тут что-то доброе, хорошее, как признание, взаимодействие. Или пусть это какой-то новый вид дипломатии или дипломатия с новым человеком, с новым персонажем. Может быть, и прежде было сложно договориться, тогда это новая возможность перед вами проявится. Или конкретный человек, которого вы прежде думали, ну, он словно от меня закрыт. Или я не могу, может быть, даже и по делу, по работе, установить с ним контакты. А вот здесь, может быть, и информация какая-то придет, но вы сумеете с нужными людьми договориться. И какие-то тайны вы тоже можете узнать. Может быть, и ну, это будет касаться чего-то мелкого такого на уровне бытовых каких-то наших намерений и целей. А у кого-то, повторюсь, все глобально. Чего же в целом ждать от июня, рыцарь Пентаклей? А ведь и правда, часто по этой карте рыцарь Пентаклей нам обрисовывает ситуацию, когда перед нами открываются ну, новые возможности на долгий период. Помните, мои дорогие козероги, что жизнь – это не спринт. Видимо, себе вот эту фразу почаще повторяйте. Но вы люди настойчивые, вы это и так знаете. Но иногда бывают дела в нашей жизни, которые мы все-таки хотим быстрее завершить. Это правда. И тем не менее, эта карта говорит, напоминает о марафонском забеге. Так вот, жизнь наша не спринт, а марафон. Эта карта символизирует продолжение лет на 10-20. Поэтому здесь вы с таким прицелом на далекое будущее можете обустраивать круг своего общения и менять, так и для себя уже настраиваться на какие-то новые перспективы, на новых людей, на новые контакты. По этой карте, если для кого это актуально, если нужно решить какой-то финансовый вопрос, закрыть эту финансовую брешь или закрыть буквально кредит, может быть, срочно, потому что вы куда-то, к примеру, собираетесь уезжать или вам каким-то образом это может помешать, или вам нужно провести какие-то согласования – у вас будет тот человек, который вам готов прийти на помощь. Как и деньгами, так и дельным советом. Будьте внимательны. Тут действительно пространство перед вами открывает новые возможности. Благодаря вашей настойчивости, благодаря вашим талантам, благодаря вашему терпению. Вот это вот я должна сказать. Потому что действительно десятка жезлов, какой-то путь был сложен. И от того, у кого хватило, ну так аллегорически говоря, вот как у этих двух изображенных на карте, донести эти корзины с арбузами до самой вершины, где уже солнце, где уже все прояснено, да, вот тот себе скажет определенное спасибо. Какой же заход на июль или какое продолжение следует? А ведь правда, вы тут с кем-то можете помириться, договориться. Или, может быть, вы будете в центре внимания, и те люди, которые прежде были с вами не согласны, здесь будут пытаться вернуться в вашу жизнь. Или с вами будут пытаться настраивать или выстраивать какие-то новые дружеские связи. По шестерке часто проходит ностальгия. Но ностальгия имеется в виду, мы хотим с кем-то встречи, да, или раньше, точнее, мы с кем-то хотели. Но эта карта идет или говорит о заходе на июль месяц. И с учетом, наверное, Урана в Близнецах, действительно возобновятся какие-то контакты. Или люди, может быть, наблюдали за вами, мои дорогие козероги, и здесь они почувствуют некоторое разочарование от того, что прекратили те или иные контакты с вами. И, скорее всего, будут пытаться вернуться в вашу жизнь. Насколько это нужно вам будет в июле, это будете решать вы. Я могу, кстати, если мы говорим в целом о дипломатии, я могу предположить, что и вы будете фильтровать еще где-то в июле
свое окружение, потому что люди, может быть, за период предыдущих месяцев, они как-то раскрылись, каждый по-своему. У вас хороший был опыт сделать важные выводы, и в зависимости от важных выводов вы будете определять, может быть, даже в июле, с кем вы будете продолжать общение, а с кем вы, может быть, и продолжите по необходимости, но так уже настороже, не ожидая чего-то, ну, где-то, знаете, как наши иллюзии. Вот уже иллюзий так точно нет. Ностальгии уже точно нет. Все что-то закончилось. Только конкретно и по делу. Важное событие. У вас словно жизнь убыстряет темп. Набирает, да, по этой карте мы начинаем выруливать на обгон. Но будьте готовы к тому, что важное событие. Тут правда, ситуация ускорится какая-то, и вы можете куда-то отправиться. И для вас, я бы даже сказала, будет совершенно необходимо. Может быть, с учетом аркана Иерофант, это всегда неспешность. И нам говорили обе карты о настойчивости, о каком-то регламенте или темпе, в котором мы продолжаем заниматься тем, ну, в зависимости от планов, которых вы себе поставили. Но все-таки карта «Восьмерка жезлов» говорит о скорости, значит, будет в июне тот момент, когда вам придется быстро собраться и отправиться или куда-то, или переключиться на какой-то вопрос, или встретиться с конкретным человеком. К вам может прийти какая-то информация неожиданно. Тут самая разная палитра, и вам как-то с этой информацией придется взаимодействовать. Пусть эта информация, она не относится к вам напрямую, но явно будьте внимательны ко всему тому, что происходит вокруг вас, или то, что буквально вы слышите. Вам нужно это принять к сведению обязательно, мои дорогие козероги, и выстроить, может быть, дальнейшие фарватеры действий, или в каком направлении вы для себя будете что-то определять. Это может тоже приходить где-то через информацию или уточнение какой-то информации. Поэтому работать с тем, что к нам приходит, может быть, и неожиданно, это где-то карта неожиданно, приходится. Но часто по этой карте словно 1000 дорог сходятся в одной точке. И время выруливать на обгон. Вот что-то такое, как темп жизни ускоряется, и это, безусловно, возможность. Вот какое-то решение вы будете по поводу возможностей принимать, но мне нечего добавить. Вам выпадает карта мага. Но это не про магию, да? Мы часто воспринимаем магия, это волшебство. Это вот нам, как манна там падает с небес. Нет. Маг– большой практик. А еще он большой материалист. Он вот ту сказку или то намерение и цель, которую он себе задумал, он найдет 1001 способ, чтобы договориться или осуществить на практике разными методами. Да, называют эту карту «Великий манипулятор». А может быть, мои дорогие козероги, и вокруг вас тоже такие манипуляторы. И поэтому время мудрых решений, Соломоновых решений. Вот про Соломоново решение где-то королева мечей тоже. Хоть это и не царь Соломон, но тем не менее, если мы так немножко возвращаемся в историю, говорим про Юдиф, ведь правда? И надежда на самого себя. Вы можете тут удивить мир с учетом аркана маг. Вы можете что-то сделать то, чего не сделали либо до вас, или кто-то побоялся, могу такое допустить. А вы найдете ту возможность, когда и собой не рискуя, и в то же время усиливая собственной популярности позиций, добиться какого-то результата. Нечего добавить. Все стихи в ваших руках. Но будьте внимательны, когда выпадает эта карта, в себе не сомневаться, я говорю. Конечно, и розовые очки не надевать, да, не быть в полном восторге. И по этому поводу нас останавливает как раз королева мечей. Это карта интеллекта. Поэтому продумывать что-то придется. Но если мы говорим интеллект, мои дорогие козероги, это не сознание, не путайте. Наше сознание – великий шаблон. Это привычка. Это как своеобразный компьютер, который имеет программу и сознание по тому или иному вопросу. Плохой советчик, потому что оно нас возвращает к той привычке или к тем методам, которыми мы действовали прежде. А если мы говорим про интеллект, это высшее знание. И интуиция, кстати, слушайте интуицию. Так вот, интуиция – это великолепный тандем.
из нашего разума, именно высшего знания, и нашего опыта, когда мы складываем это воедино. Вот и получается где-то маг. Он умеет слушать свою интуицию, но возможности у вас не ограничены. Это правда. Правильно ими воспользоваться. Вот конкретно карта так и говорит. Она, кстати, эта карта обрисовывает ситуации спонтанности. Вот мы никуда не собирались, а тут срочно нужно или какую-то тему обсудить, или важная встреча какая-то должна состояться, или, мои дорогие козероги, вас могут куда-то пригласить. Значит, налегке собирайтесь и отправляйтесь. Не теряйте времени. Здесь для вас открывается какая-то совершенно новая палитра волшебного качества жизни. Вот буквально хочется так. Но это волшебство вы создаете сами. Но и, видимо, прежний период вы что-то сделали, повторюсь, очень хорошо. И здесь вам словно судьба отдает, может быть, возвращает в виде некоторых бонусов, контактов или важных согласований, каких-то взаимодействий, те возможности, которые по праву принадлежат вам. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.